утро, мы на поляне. Сегодня, слава богу, все открыто, скипасы получены. В очереди никого нет сегодня, народу очень мало. Тепло довольно-таки, вот так вот, немноголюдно. В поляне Азава можешь не только на лыжах покататься, но еще и совершить туристический подъем. До горнолыжной кабинки уходит, а вот идет туристическая кабинка. Она поднимает людей наверх, чтобы они могли насладиться видами кавказских вершин. Вот такая вот штучка красная, похожая на трамвай. Вот там станция у них. Она прямо надо мной пролетела. А вон даже дырка у нее когда в полу есть. Видимо, аварийный сброс туристов. Все, сейчас идем на подъемник, в кабину и к вершине, туда, за облака, катать свежие склоны. Все, погнали. Ну вот, так сегодня выглядит склон Эльбруса. Все в тумане. Короче, ты едешь, останавливаешься, и тебе кажется, что ты все еще едешь из этих полосок. Ничего не видно, снег лепит, и трассу не видно. Молоко просто. Короче, как-то так будем кататься. Короче, вот так выглядит прогулочный трамвай. Экскурсионный. Я его наверху поймал. Он ползет вниз. Мы приехали вот оттуда. Смутно все видно. Хотелось поснимать виды, но ничего не получится. Мало того, что было так туманно, сейчас еще пошел снег. Вот такой вот снег летит с ветром. В общем, трассы толком не видно, сейчас подзасыплет еще снег. Это мы на станции Мир сейчас находимся. На Горобаше я даже не поднимался, поскольку сегодня просто падал на ровный снег. Ты едешь, как бы тормозишь, останавливаешься и просто падаешь, потому что тебе кажется, что ты все еще двигаешься, а ты уже стоишь. То есть мозг твой потерялся в пространстве, не понимает, вестибулярный аппарат, что ты стоишь на месте. Он думает, что ты все-таки еще двигаешься, и ты падаешь. Трассу не видно ни в маске, ни без маски. Ехать можно только ориентироваться на кого-то впереди. Ну и на вешки, которые расставлены по всему маршруту. Сука, где вешки, да? О, пиздец. Школа выживания. Берем палки, опираемся на них и встаем. Теперь надо найти лыжи. Здравствуйте, дети. Вот так вот. Едешь, не видно ничего. И просто втыкаешься носом в снег. Где-то вот там. Это называется пропустил поворот.
Решил я, несмотря на ненастную погоду, подняться до Гарабаши. Это памятник защитникам Отечества. Гарабаши на сегодня это самая верхняя точка, куда фуникулер поднимает лыжников. 3800 с чем-то метров. Вот. Там станция Мир. Катюха поедет оттуда. У нас полдневный скипас. Поэтому успеем, наверное, один раз до Мира подняться. И снег метет. Как бы завтра не закрыли склон. Вполне вероятно могут закрыть. Думала, что сегодня будет нормальный, интересный такой видеоролик с красотами Эльбруса, с пиками. Ну, судя по тому, что такая погода, пики показать я вам не смогу. Да и сам их не увижу сегодня. Вот там далеко впереди станция Гарабаши. Там внизу станция Мир. В такую погоду ощущение, как у пьяного. Даже хлеще. Ты едешь, ничего не видно, где трасса. Часть вот этих вот вешек красных, которые стоят и ограничивают саму трассу, и уже поубрали. И ты не видишь габариты трассы, дорожки. Ну и у тебя начинает вестибулярный аппарат тебе сбоить. Вот потом скалы с этой стороны. Вроде перепад небольшой, 300 метров тут между Миром и Гарабаши. По дыханию очень чувствуется. Ребята что-то копают. Идет тренировка спасателей. Не знаю, видно, нет на камеру. Закапываются, откапываются. Используя лавинное снаряжение. Буй, выкинут там рейнджеры. Идет тренировка спасателей. Едем на гору. Вот отель Бочки. Стоят. Как башкиры раньше газовики жили. Размещение я тут сделал, ребят, 1500 рублей с человека за место. Можно подняться и здесь отдохнуть в горах. Вот там станция Мир. Вдалеке. Ну а мы едем все туда. Все вверх, вверх, вверх. Не видно даже куда. Где-то там в снегу все это теряется. А ну вот показалась станция. Вот там такое темное пятно на вершине. Это и есть станция Гарабаши. Друзья, станция Гарабаши. 3847. Снимаю свои камеры. Вот такой вот снегопад на Азау происходит. Мощный снежный заряд. Мы уже поехали обратно. Вот
Вот так, в Краснодаре плюс 20, а тут снегами тут. Сегодня что, 8 число? 8 апреля, пятница. Вот что происходит тут. Снежные завалы. Как чувствовал, я зимнюю резину переодел. Она совсем не лишняя оказалась. Едете в горы, одевайте зимнюю резину. Горы — это горы. Вот так и прошел наш катальный день. Первый в этой поездке. Идем домой, в гостиницу. Вот так едешь, дождь льет, снег валит, а потом раз, и все. Голубое небо, солнце, птицы поют. Вот такая вот непредсказуемая в горах природа. Тепло, тихо, хорошо, птички щебечут, там раз, дождь или снег, или все это вместе. А так красота неописуемая, и воздух чистейший. Так что, друзья, приезжайте все в Прельбрусе. Каменная гора не единственное, что здесь есть. Я забыл повернуться на другую сторону. А тут вот такая красота. Тут снежные склоны и пики. Вот это с другой стороны. Чистый воздух, кругом нарзан льется. Прямо из-под крана водичку можно пить. В общем, всем вот такой вот привет с Прельбрусья.